Все, включил. Уважаемые жители города Калуги, хочу посоветовать вам сайт newsremont.ru, яндекс.ру вернее, для проведения ремонтных работ в квартире. Я лично проживаю в городе Байконур, то что в Казахстане. Нашел на сайте данных ребят. Знаю, делали, кстати, ремонт, что очень удобно, на расстоянии. Ихний начальник Владимир очень порядочный человек. То есть все, что написано у них на сайте, соответствует действительности. То есть, как и положено, заключаете договор. Оплата всех работ производится после их выполнения. То есть, даже если вы делаете ремонт где-то на расстоянии, находясь в другом городе, то есть они проводят работы, фотографируют, высылают на почту. Если все устраивает, после этого производится оплата. Также могу сказать, что также стройматериалы закупались ими же. Полностью все закупалось. Полностью все закупалось. Просто могу сказать, что лично он ездил в магазин, фотографировал обои для нас, чтобы мы там выбирали всякие материалы и так далее и тому подобное. Тоже труд неблагодарный. Но человек постарался, очень ответственный, пунктуальный. Не знаю, мы ему очень благодарны. Так что я советую всем, кто хочет проводить ремонт качественно, без обмана, всем советую сайт newsremont.яндекс.ру в Калуге. newsremont.ru. Это почта у нас. Почта.ру. Дойдете, короче, на сайте, в интернете. Все это есть. Там представлены фотографии, все расчеты сделаны, что сколько стоит, туда-сюда. Договор, который составляется, все один в один с теми ценами. А тут уже при личном разговоре какие-то нюансы, они будут учтены. Ну, удобно было с нами работать? Удобно, очень удобно, мы довольны, потому что на большом расстоянии находимся, и сидеть здесь тоже вариантов нету. А то, что ребята сделали нам, большое им спасибо, я благодарен. Когда я в прошлом году тоже приехал, также вот на сайте нашел, позвонил, сговорились, позвонил человеку, который делал ремонт, кстати, тоже бывший наш случай из Плесецка. Он тоже посоветовал, тогда вот я тоже созвонился с Владимиром, когда он приехал, обсудили детали. Ну и вот в течение года, хотя они эти работы могут провести за 2-3 месяца, но так как нам было не к спеху, а в течение года, к нашему приезду ребята все сделали. Ну, то есть вы уехали на год, приехали, квартира готова полностью? Да, квартира полностью готова, осталось, грубо говоря, купить только мебель. Все отделочные работы здесь в квартире проводилось все полностью. Демонтаж всех полов, стен, ну, короче, все с нуля делалось. И то, что сейчас в квартире уже, мы не видим, что здесь был. Ну, у меня есть фотки, как у вас было и как оно сейчас стало. Как был, не евроремонт, а ремонт в бюджетном варианте. Ну ладно, бюджет. Ну все прекрасно, знаю, все нравится. Обои подобраны, хоть на расстоянии подбирали. Большое спасибо Владимиру, который ездил не в один магазин, везде эти коллекции везде фотографировал, высылал нам. И на основании этого по фотографиям выбрали, подобрали и, не знаю, все качественно, все очень удобно. Всем советую, не знаю, сколько вот мы сталкивались до этого с проведением, как бы начинали еще года 3 назад ремонт. И, ну, грубо говоря, я не говорю, что нас кинули, но было некачественно, приходилось что-то переделывать туда-сюда. А такой объем, как сделали эти ребята, вообще сногсшибающе, не знаю. Сейчас вот, кстати, приеду на Байконур, у меня знакомые, которые тоже здесь есть квартира, собираются делать ремонт, однозначно порекомендую их, они меня уже, кстати, об этом спрашивают. Спасибо. Так что однозначно, люди приедут в Байконур, буду только советовать вас. Спасибо. Большое вам спасибо, ребята, вы крутые. Все, спасибо.